Одночас видання Бломберг вважають, що побоювання трампійського оточення це вони не виправдані і навпаки кажуть, що дозволом Україні застосувати атаку з по і Джо Байден робить своєму наступнику тактичну послугу. послугу, адже цей крок може посилити переговорну позицію України і створює більш вигідні умови для Трампа, якщо він піде на переговори з Путіним після інавгурації. Натомість Москва, яка намагається посилювати тиск на фронті, готуючись до можливих перемовин, тепер ді діятиме стриманіше. Отже, ось це рішення Байдена: це плюс для майбутнього президента Трампа чи мінус? Про все це будемо говорити з нашим спікером. У нас на зв'язку Борис Пінкус, громадський діяч і президент республіканського клубу імені Рональда Рейганда, Рейгана. Пане Борисе, я вас вітаю. Вітаю вас, дорогі, дякую, рад бути на вашому каналі. І слава Україні. Героям слава. Я також рада вас бачити. І, от, в мене перше запитання. Як би ви оцінили ось цей крок з боку Байдена, який нарешті дозволив Україні використовувати атакамси по території Ерефії? Ну, во перше є хороша інформація, але я думаю, вона правдива. Угу. Коли Байден провів двохчасову зустріч з Трампом? Он обговаривал свои планы дать оружие, вот это разрешить применение атомного большого радиуса действия на территории России. Трамп это одобрил. Вот это интересно. Во-первых, во-вторых, ну давайте не будем забывать, что у Трампа девиз был, есть и будет: мир, основанный на силе, на военной мощи Америки. Поэтому, пожалуйста, я вас очень прошу, никакие вольцы, шмольцы, кто бы что бы ни говорил, это все риторика. Давайте будем ориентироваться на действия Трампа. Вот это очень важно. Но действия Трампа будут то после 20 января будет. Надо даже, друзья мои, вы посмотрите, что в Украине каждый день. Пане Борисе, пане Борисе, я, я а, можу иди. трошки... Пане Борисе, підвисає відео. Я попрошу колег по ще раз зв'язатися, перенабрати, щоб просили, ну, відновити зв'язок, щоб він був якісний, тому що хочеться все ж таки почути вашу думку. І е, перші ваші слова про те, що насправді оцей дозвіл, який е, Байден дав, що він узгоджував це з Дональдом Трампом, це вже надихає. Але я сподіваюся, що зараз наш гість розвине більше цю думку і пояснить, що за цим всім стоїть, тому що дуже ми хочемо все ж таки розуміти. Що ж відбувається, і чому ж так багато республіканців зараз, і навіть Дональд Трамп молодший каже, що це може розв'язати третю світову перед тим як його батько спробує встановити мир. Я це цитата з молодшого Трампа. Ось, і республіканець Палати представників Томас Месі, я нагадаю, закликав за два місяці до завершення каденції Джо Байдена почати імпічмент президенту Джо Байдену. Просто що за цим всім стова... Тобто вони не поінформують. Умови, вони не в курсі питання все ж таки. Чи є пан Борис на зв'язку? Ну і ще додам, що той же ж Месі чомусь заявив, що рішення Байдена це злочин, так? А самого президента він назвав маріонеткою глибинної держави. От цікаво, якої такої глибинної держави є маріонеткою Джо Байден, адже він підтримує Україну, яка веде Оборону захищається від того, хто на нас напав, намагається повернути території, відвоювати свої території, відновити свою країну в межах своїх кордонів, законних кордонів. Так, пане Борисе, я рада, що ви повернулися. Будь ласочка, да, давайте б... тоді повернемося. Так, от ви кажете, що рішення я так Байдена я з Дональдом Трампом він начебто, міг узгоджувати це питання. Да, да. Вот у меня есть информация, что во время своей двухчасовой встречи а, с Трампом Байден посоветовался, он поделился своим планом и даже спросил у Трампа, как ты думаешь, стоит ли давать Украине вот сегодня разрешение на использование атакомцев большого радиуса действия на территории России? Трамп дал добро. Вы, это о многом говорит. Почему? Я не удивляюсь, потому что у Трампа политика – это мир, основанный на силе. Поэтому Трамп будет показывать свою силу. И Байден сегодня, я вот очень вам новую вещь вам скажу, ближе к Трампу, чем к своей родной партии. Почему? Потому что сегодня демократы ругают именно Байдена за то, что они проиграли выборы. Они считают, что если бы Байден объявил о своем желании не баллотироваться на второй срок, то у Харрис был бы больше времени заниматься с предвыборными делами, и тогда бы, возможно, она бы выиграла. И обвиняет в том, что вот именно Байден сопротивлялся, не хотел уходить. А вот Байден сегодня заинтересован все-таки как-то улучшить то наследие, которое он оставляет вот, в своей политической жизни. Поэтому он хочет показать себя, что он друг Украины, что вот он, видите ли, наконец-то решился дать атакамсы Большое большого радиуса действия. Но, друзья мои, знаете, у нас в Америке говорят «too little, too late». Слишком поздно и слишком мало. Вы понимаете, конечно, ход войны это решение Байдена не изменит. Надо давать, во-первых, тысячи снарядов Адакамсов большого радиуса действия. Это первое. Второе. Обязательно самолеты F-16, которые давно обещал Байден и до сих пор не дал. А европейские страны смотрят в рот Байдену. Вот когда Байден даст разрешение, мы будем давать эти самолеты, самолеты F-16. Это два. Это очень важно. С другой стороны, конечно же, Байден должен и повлиять на европейские страны. Ту же Германию, тот же Шольц, который как флюгер То туди, то обратно, то вперед, то назад Пане борисе Уже... ну, шольце е, на носі вибори, і це флюгерство можна якимось чином пояснити. Поясніть, будь ласка, чому в таборі республіканців стільки критики цього кроку з боку Байдена стосовно бити по території РЕФІ атакам саме і навіть заклик від Томаса Месі розпочати імпічмент президента Байдена і назвав він його маріонеткою глибинної держави. До речі, про яку державу може йтися в е, цих словах е, Месі. Ну смотрите, я вам, я говорил много раз и в наших с вами эфирах, угу. что над, над Байденом висит еще, а, вы знаете, вот давление а, на прогрессистов, а представителями их были как раз-таки тот же Селевон советник по национальной безопасности, и тоже Бернс, который постоянно давление на Байдена с тем, чтобы он не очень-то был агрессивен в уничтожении путинского режима, к примеру, что Путин может быть даже лучше, чем любой другой после него придет, что с ним нужно иметь какие-то контакты, ведь 20 лет с ним а общались. А что ж зараз в решении вот, Байдена вот не, не, не подобается республиканцам, пане Борисе? Тому ж Майку Волцу, який мае стати радником з питань нацбезпеки в Дональда Трампа, чому він критикує? Нет, ну вы понимаете, я еще раз говорю, много будет всякой риторики. И сын Трампа, балбес, недавно глупости стал говорить, например, и, и другой кто-то может сказать, давайте будем ждать 20 января будущего года, когда, знаете, у нас говорят decision maker, то есть человек, принимающий решение, это президент, это Трамп. Он решает все. Давайте будем судить о том, какой Трамп по его поступкам. А это будет известно только после 20 января. А сегодня только ноябрь, друзья мои. Нам надо дожить до этого спасать Украину. Поэтому очень многое еще зависит от самого Байдена. Вот эти 6 миллиардов, которые он обещал уже несколько раз, он до сих пор не дает. Сегодня уже появились слухи, что он не может дать вот эти 6 миллиардов, потому что наша промышленность, видите ли, не успевает производить оружие, что вот надо дождаться 20 января вот такие глупости уже исходят из окружения того же Байдена, который буквально вчера-позавчера обещал Дати Україні зброю на оставшися українські деньги 6 мільярдів доларів. Вот пане Борисе, проблема, пане, Поэтому... пане Борисе. Вот этом... Зараз ви так критикуєте да. Байдена, але в мене запитання з ваших слів виглядає так, що, начебто, зараз Байден вибив такий собі невеличкий е, майданчик, який, яким би міг би скористатися Трамп, коли він буде інавгурований 20 січня. І що насправді рішення дати дозвіл бити по території це готува, готується готувалось принаймні в штабі. Верніше в команді Трампа я так розумію, що ви можете зараз сказати, що після 20 січня е команда Дональда Трампа нас завалить рішеннями, які допоможуть нам на полі бою і вибити ворога. Ну от от виглядає я, я так зараз. В я вірю в це, тому що Трамп не може. знаете, жертвовать Украиной. Никто, мы республиканцы, подавляющее большинство за Украину. Вы это хорошо знаете. Плюс к этому, вот пару недель назад опросы, проведенные Чикагским институтом, показал, что 63% американцев, независимо от партийной принадлежности, за помощь Украине до полной ее победы. Трамп не может это игнорировать, не имеет права. Поэтому я верю в то, что после 20 января будущего года помощь Украине будет большая, более эффективная, более существенная. И Украина победит, вышвырнет этих варваров за границы 1991 года. А на переговорах, о которых речь идет, если даже и будут вести эти переговоры, как Трамп уже обещал самому Зеленскому, когда они встречались у нас в Нью-Йорке, Прямо сказал, если даже и будут переговоры или какая-то сделка, то они не затронут национальные интересы Украины. От ета надиймить А розшифруйте, И, будь б, ласка, вот не затронути. Давайте будемо на це орієнтірувати. А давайте розшифруємо поняття не затронуть національні інтереси України. Національний інтерес України йде дуже далеко не тільки зупинити ворога, не тільки повернути кордони 91-го року, але і отримати, вибачте, репарації після того, коли ми переможемо. І ворог, який нас знищував, має виплатити ці репарації. Це в цьому контексті. Ви зараз говорите про національний інтерес України, пане Борисе. Вот смотрите, конечно же, конечная цель выдворить этих негодяй, варваров за границей 1991 года. Это конечная цель. Возможно, есть такое предположение из окружения того же Трампа, что это будет достигнуто в 2-3 этапа. Вот такой разговор есть. Ну посмотрим. Трамп очень, знаете, он э, деловой, он знает, как торговаться, как поступать. Я не могу не сказать о том, что Трампа цель помочь Украине в победе в этой Украине меньшей кровью. Поэтому он, я уже знаю из достоверных источников, будет привлекать к этому даже Китай. С тем, чтобы договориться с Китаем, чтобы вышвырнуть этого э, варвара за границей 1991 года. А Китай может в этом помочь. Потому что Китай заинтересован в хороших добрых отношениях с Америкой и Европой тоже, конечно же. Поэтому это может взять немножко время. Почему? Потому что Трамп уже объявлял мир с использованием силы. А для этого он должен привлечь, наверное, и тоже Китай, о котором он не раз говорил. Поэтому цель одна – вышвырнуть этих варваров за 1991 год, о которых мы говорим постоянно. И, конечно же, со всеми вытекающими последствиями этот террорист должен быть привлечен к суду. Обязательно. Репарации будут. Обязательно. По данным нашего Вашингтонского института изучения войны, уже ущерб, нанесенный Украине, превышает 1,2 триллиона долларов. У, в России заплатит за все это обязательно. Это мнение международного, международного сообщества. Вот это очень важно. И нам надо придерживаться планов Зеленского. Зеленский дал изумительный план, который как раз помогает Америке. Во-первых. И делать инвестиции в экономике Украины, знаете? Ну... Пане Борисе, Рад, і, во Вовте та... помочь Україні захищати Європу українськими військами, Це наше та, я, вот я да вас та почула. Речі. Ви знаєте, у вас такі золоті слова так хочеться, щоб 20 січня, коли буде нагоронений Трамп, все це збулося. Тому я запам'ятаю все те, що ви зараз говорите, пане Борисе. Я розумію, що буде ще включення неодноразового з вашого боку, але я запам'ятаю те, що ви говорите, і подивимося по перших кроках Трампа. Тоді будемо з вами спілкуватися. Але дай Бог, щоб все, що ви сказали, зараз збулося. Борис Пін. Кос громадський діяч і президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана був у нас на зв'язку, і розбиралися ми що ж це таке. Що з боку республіканців зараз критика лунає на те рішення, яке зараз Байден озвучив стосовно дозволу бити по території РФ і атакам саме і навіть серед республіканців з'явилися, хто пропонує оголосити імпічмент, почати процедуру імпічменту Джо Байдена.